Thank you.
чем тебе, князь, знаю, что ко мне, зачем и без обичая, и ты посмел, князь, но царевна скорби великой за Русь и за народ московский зовет к себе и ныне же совет великий. Вот как, да нам-то что?
решила со решение судьбы. Не умолимо и грозно, как сам страшный судья. Князь Горицын, властелин всевластный, князь Горицын, гордость Руси целой. Опально выслан вдаль, а здесь под поезда печального его одни лишь поле. Тоже знатен был начальник стрелецкого приказа, и за кичливости своей себя и ближних погубил, и княжичу один из добровать царем чего на Москве предназначали. О, что ж прознала ли ты, голубка, чем решил совет великий против нас попрёк? Возьми с тобой Андрея князя, не то слабнет и не подвигнется. Возьму. Терпи, голубушка, люби, как ты любила, и славы венчай.
змія, де має Ема, куда ти її скрила? А дай не Ему, а дай мою голубку, де вона? А дай ее, а дай. Господи Боже мой, все погибло. Марфа, спаси меня. Боже, не спаси меня. Oh,
счастье с московский Кремль чинить изволит.